приветствую всех подписчиков, зрителей на канале Алкофан. Друзья, в своей библиотеке самогонщика я нашел интересный вариант наливки, которая состоит из слив, облепихи и дыни. Сегодня начинаем готовить эту наливку. Для этой наливки у меня есть 1 кг слив, сорт Угорка, 2 стакана облепихи, дыня, хорошая, спелая, уже отлеженная, 2 кг, и также зерновой спирт 55 оборотов. Сливы разделяю на половинки и закладываю в бутыль. В банку к сливам засыпаю облепиху. Дыню я чищу, режу на кусочки и заполняю кусочками дыни почти полностью банку. Заливаю доверха алкоголем. Закрываю крышкой и отправляю на 1 месяц в темное место настаиваться. Друзья, как обычно, я немного завтыкал. Прошло уже более чем 1,5 месяца. И настало время отфильтровать и хорошо отжать этот набор для интересной наливки. Получилось у меня почти 1,5 литра спиртованного сока. Добавляю примерно 300 грамм сахара. Расчет на 1 литр 200 грамм. Заливаю кастрюлю, довожу до кипения и резко отключаю, остужаю. Закипело, отключаем. Этой наливке еще нужно минимум 2 недели отдыха. Друзья, на улице 4 ноября, хоть и светит солнышко, но уже довольно-таки свежо. И я думаю, пора нам согреться. Итак, наша наливочка из слив, дыни и облепихи отдыхала ровно 1 неделю. И теперь мы ее продегустируем. Наливаем. Цвет напитка красный. Легким есть уклоном в сторону розового. Аромат больше сливовый. Да, именно слива. Слива с таким вот оттенком чего-то мягкого. Наверное, это отдает немножко дыня. Итак, на вкус. Наливка довольно крепкая, здесь больше 20 точно есть. Плотная. Во вкусе больше прослеживается дынно-сливовый микс. Тяжело объяснить, но тем не менее очень интересный вкус, сбалансированный, но все же слива больше выступает, а дыня выступает таким вот смягчением, делает такой вкус более бархатистым. Очень интересная наливочка, много ее не выпьешь, потому что по сахару здесь нормально, она довольно сладкая. Но не хватает ей какой-то еще редкости, я добавил бы какую-то кислинку, возможно бы немножко сока лимона. Да. В целом получилось очень интересно, но я думаю, еще нужно немножко доработать. В следующем году, если буду делать такую наливку, я добавлю все-таки лимон. А так вполне интересен, необычный вкус. Такой получился он сливодынный. Рекомендую. Спасибо вам всем за внимание. Ставьте лайки, дизлайки, вступайте в группы. Всем пока! Thank you.